Скажи, земля, друг жизни верный, в лучах огня упокоенный, что совершили мы за грех, который погубил нас всех? Скажи, мой дом, где чистый лук, что потерял все краски вдруг? Я знаю, будто крикнул кто-то, но это был лишь балок грохот. Надежду я не стал терять, внезапно начал вспоминать. Я помню, воины были где-то, там друга взяли в плен, кадета. Я помню сайты в интернете, где взрослые, совсем не дети, дрались острейшими словами, народы чужды оскверняли. И вдруг в Москве, за трассой МКАДа, рос ввысь, будто из недр ада, столб пламени, огня и дыма. Он рушил все неумолимо. На горизонте столб второй, взрыв виден уж 7-й, 8-й. Я в погреб забежал, закрылся, а зноя дьявола укрылся. Сейчас сижу средь вечной ночи, на том лугу, любил что очень, но чувствую, идет гонец, что объявит и мой конец. Бронясь на тех, чей род чужой, совет тебе, рот свой прикрой. Войны желаешь, горы тел, аль в мир иной ты захотел? Спасибо за то, что вчера смеялся я первому снегу. Спасибо за те вечера, что дали душе моей негу. Спасибо, что раньше я мог не кашлять от гущей пыли. Спасибо, что дал моим Бог мечтам на мгновение стать былью. Спасибо за старое время, в котором светло столь все было, ведь не нес я досады бремя до того, как все заживо сгнило. Спасибо, судьба, за родных и всех тех, кого так я ценил. Спасибо, что память о них я навеки с собой сохранил. Память о днях моих сладких дает мне надежду и веру. Спасибо, что средь руин гадких не боюсь я тоску холеру. Мир наш уходит в ничто, но душа мне внутри шептала: спасибо тебе, жизнь, за то, что совсем ты меня не сломала. Робкие волны плескались в тумане, баюкая ржавое белое судно. После погибели в ярком буране визжит оно, выглядит грустно и скудно. Пар, будто дух из прогнившего гроба, ввысь летит, оставляя пылающий след. Тонет в лучистой воде мира злоба, озаряет вокруг берега молний свет. Вода в реке светится, дрогнула тьма, сжалась, как слабый и дохлый щенок. Тут вдруг брызнули волны, сошли берега, разрушился в давке воды порта-док. Внезапно затихло. Послышался визг, и в воду вдруг грохнул бетонный обвал. Ржавого крана пронзительный писк направил реке шума громкого шквал. Течет река медленно, течет она мрачно, затопив подворотни, площадки домов. И порт ржавый виден, стоит он невзрачно, визжит и скрипит, плачет мертвый остов. Что ты хотел, хотел и я. Поверь, я с честью, без обмана. И ты, пустив грех из себя, закинул мир воглубь тумана. Летели годы быстро, резко, как быстро канули в дно. И было так же сильно мерзко за время, шедшее в ничто. Площадка, где шумели дети, погрязла в мертвой тишине. В машине, что лежит в кювете, пылятся кости в белой мгле. В огром пылающий туман валил леса и сжег поля. И будто адский ураган сдул скорость жизни до нуля. Мир наш отстроил человек, и уничтожили мир мы. И ржавые балки и визги века лишь нарушали сон земли.
Тишина убивает. Очень пусто вокруг. Мир погиб, задохнувшись от дыма. Жизнь пролетела, родня, первый друг. Было все просто, красиво, любимо. Я смотрю на поселок, на все, что осталось. На разбитые окна сожженных домов, на ржавую горку, где дочка каталась, на черные от сажи машины остов. И сердце так ноет, по дому тоскует. Но нет того дома, там свален бетон. И ветер холодный в спину мне дует, бросая под ноги прогнивший картон. Бес шутит, решил надо мной издеваться. Сначала семью-то мою погубил, дома лишил и бумагой кидаться. Гнев мое тело худое пробил, я в картонку вцепился, с бранью в устах. Порвал эту гадость в мусор ничтожный. Внезапно в своих же дрожащих перстах увидела взгляд человечка тревожный. Я что-то узнал, я собрал все клочки, вместе сложил и рисунок увидел. С отчаянием жутким достал я очки, будто меня некто сильно обидел. Я ахнул, ведь это был мамин портрет, который дочурка моя рисовала. Я жмурюсь и плачу, ее уже нет, и вьюга обрывки вокруг раскидала. Я стою в своей куртке потертой, сжалось сердце в груди глубоко, а обрывки летят среди мертвых, и они уже далеко. Посреди домов, почти что стертых, с площади грохочущим огнем, робкий дождь оплакивает мертвых, тех, кто обратился в пыль тем днем. Ведь наверняка имеет чувство черное отравленное небо, видит мир, что жизни нет, все пусто, в городах, в полях сгоревших хлеба все молчит, нет звуков колебаний, нет былой рабочей суеты. Нет людей, как целей и мечтаний. Нет садов цветущих красоты. Есть лишь тьма в разваленных квартирах. В речках мрачная, зловонная вода. И в лесах, безжизненных долинах зелени не будет никогда. Плачет небо. Что ж ты, бес, наделал? Как посмел планету загубить? И зачем себя в сиянии белом ты решил без дела хоронить? Только пуще начали рыдать черные от дыма небеса. Вновь по окнам начали стучать капли, как народа голоса. Придет спустя годы время, когда человек поймет, вода – это жизнь и семя, без нее человек умрет. У жителей нашего края вода через край не польет. И алчная мысль такая весь мир человека сотрет. Начнет потом север восстание, ракеты сведет люд наш ход, чтоб жили все тоже в страдании. Погибнет от мысли народ. Но папа всегда говорил, мол, бредни все это больные, что бац, и народ весь умрет. Не все же столь алчные, злые. Но лет прошло 5 или 6, и глупость людей нас срубила. Нажала кнопку с возгласом «Есть», и кнопка весь мир погубила. Люди к войне приобщились, стали себя убивать, и мира слова отменились. Народ продолжал воевать. И в мире один я остался. Сестра день назад умерла. Конца я кошмара заждался. Надежда меня подвела. Год целый живу я во грязи. Мучениям нету конца. И я утопаю в всей вязи. Я чувствую смерть жнеца. Ты бомбы лишь строил годами. Одумался бы, человек. Ты сам же своими руками закончил последний свой век. Я внемлю здесь сухим ветрам, сажусь и слушаю их. Вокруг меня разбитый храм, я слышу здесь умерших крик. Как больно мне осознавать, что мир давно уж канул в лето, но будто здесь я столько ждать от Бога ясного ответа.
Скажи, Господь, что же случилось? Добро где? Люди? Где же свет? Еще вчера мне зелень снилась. Проснулся, но ее уж нет. Кругом сухая лишь пустыня. В реке зловонная вода. И в этой грустной столь картине людей не будет никогда. Что, Боже, делать? Что мне скажешь? Перед иконой плачу я, покрытый пылью, грязью, сажей. Народ ты грешный, так нельзя. За что ты, позабыв заветы, нарушил заповедь святую? Зачем, не слушав ты совета, чертей впустил в душу пустую? И долго можно причитать, насколько род людей коварен. А я могу лишь здесь сказать: народ земля неблагодарен. Пыль земли на стекле налипает моей старой защитной маске, и болезненный дух убивает жизнь без света и теплой ласки. Разгоняю фонариком дымку, пусть сюда был тернист и далек, я ищу по горелому снимку свой последний души огонек, и меня наполняет силой не ночлег, не еда или вода, а желание встретиться с милой, той, что сердцу близка мне всегда. Я с тоской времена вспоминаю, все те дни, что я с ней проводил, и безудержно, страстно желаю, чтобы огонь ее не сгубил. Тот огонь никого не щадил, сеял смерть, убивал всех вокруг. Пусть я жив, но мой дух поглотил горькой, долгой разлуки недуг. Вновь стою я сейчас у порога, будто к ней я иду, но теперь на меня будто смотрит строго от огня опаленная дверь. Захожу я, как будто впервые, но в квартире лишь ветер и тьма, и сердце удары шальные опаляют лицо мне весьма. Я зову ее, будто родную, но не слышу ее и ответа. Выхожу и порог миную, понимаю, что нет в жизни света. Война. Мы слышим в этом слове тревожный оклик страшных лет. В те времена так много крови терял народ в борьбе за свет. И в наши дни мы помним вечно о тех, кто миру помогал, кто родину любил сердечно, и кто за правду погибал. Героев, женщины и дети среди руин годами ждали. Не все пришли домой на свете, но люди верили и знали, что близок ужаса конец. Ведь случилось Божье чудо. Победы праведный венец от зла очистил наш рассудок. И жили в праздности мы столько, что перестали понимать, как много дней хороших, сколько их было, всех не сосчитать. Но мир все близится к провалу, и сонный разум захватила тьма смуты, что ведет к финалу, и алчность здравый ум сгубила. И я боюсь, что будет дальше. Меня судьба семьи тревожит. Без лицемерия и фальши. Я чую, нам помочь не сможет ни здравый смысл, ни удача. Вдали уж дыма пелена. В моей душе темно и мрачно. Я понял, как страшна война. Наедине с собой оставшись, я не смотрю в пустую даль, где лишь руины, простиравшись, сквозь пыль внушали мне печаль. И впредь на окрики убитых я никогда не обернусь, так как к годам уже прожитым во сне я даже не вернусь. А что хорошего в конце? И что так радует в начале? Мысли о матери, отце, об их столь роковом финале. Погибло все, ни капли жизни даже во мне не осталось. Нет, быть не может, что в отчизне вся мира красота распалась. Я глянул влево, где был сад, и лишь сухие ветки дуба качались. Ветер нес лишь смрад со стороны гнилого сруба. Я плюнул в языки огня, со злобой банку пнул пустую, и вдаль пошел. И это явь, где здесь, сейчас я существую.
люди гибнут под артобстрелом. Люди гибнут от снайперских пуль. Люди с пушками заняты делом, держат адской машины руль. А кто на войне гибнет больше? Генералы? Солдаты? Нет! Мирные мечтают жить дольше и видеть лишь мира свет. Ну скажите тогда, почему люди рвут весь наш мир, как собаки? Почему окунули во тьму и стерли с земли Нагасаки? А вообще не надо тут знать, кто тут прав, а кто виноват. Надо просто душой понимать. На войне не каждый солдат. Во мраке зла, во тьме разрухи, все воет ветер, будто крик умерших средь планетной муки. Убивший добродетель вмиг, гуляет он, как будто странник, в пустыне боли, тьмы и слез, убитый горем, как изгнанник, средь бесконечных синих гроз. И плачет, воет и кричит, дух ищет прошлого покой, но мир уже давно молчит, не переносит жизни боль. И дует ветер, плачущий в доме, среди детских игрушек, гниющих обоев, вокруг сухих трупов, испекшейся крови погибших торговцев из мертвых конвоев. Я вижу кошмар, будто в страшном сне, в слабом сердце моем ноет боль. Ее можно узнать в каждом дне, слыша звука пугающий ноль. Жизни нету в лесах и в гнилых полях. Мир чернеет, как жженая спичка. Тонет планета в темных морях. Тишины для Земли нетипичной. А зачем вспоминать? Слишком горько помнить сладость прошедших дней. Можно видеть руины. И только. Мир был втоптан ногами коней, ужасающих всадников адских, тех, пронизанных страстью грехов. Видно, раньше твердили не сказки, что рассудка развалится кров. И меня до сих пор поражает, что иду я сейчас средь золы, но никто здесь уже не узнает, что эти всадники ада — мы. Будто каменный лес вижу я вдалеке. Там макушки торчат старых зданий, что стоят в тишине на багровой реке и в воды смотрят в молчании. Этот каменный лес в прошлом город. Там, вдали, мне родная земля. Где-то там был беспеченный молот и вкушал сладость каждого дня. А теперь там бетонные дебри, из обломков средь мха, что в пыли, да кривые арматурные стебли, что растут из асфальтной земли. Каждый раз, когда там появляюсь, ощущаю я боль и печаль. Я смотрю на руины, скитаюсь, взгляд пустой устремив свой вдаль. А там тускло блестит, колыхаясь, та река, что через город течет. И злодейка луна, ухмыляясь, меня к речке багровой ведет. Я к реке подошел, а в душе глубоко засели страдания. Я стою на берегу в тишине и в воду смотрю, молчание. Пишу во тьме я эти строки. Не вижу явь, не вижу свет. Сгубили алчные пороки весь мир. Теперь его и нет. Нет ни друзей, ни понимания. Как жить, как думать, как желать. Остались в прошлом все мечтания. И разум начал гнить, страдать. Как мне прожить без цели, света? Скитаюсь я, тону в пыли. Давно уж моя песня спета. Как выжить без людской любви? Вопрос бьет душу, как комета. И даже днем, пусть и с огнем, мне не сыскать себе ответа. Мир сник, и я погибну в нем. Как я хочу сию минуту лечь и забыться средь цветов. Но бытие свалилось в смуту, на место не поставить кров. Убавь свой пыл, народ, творец.
Нельзя планету разрушать, иначе страшный, злой конец нас будет после поджидать. Я иду по лестнице разбитой. Дома обратился, что в руины. Жажду на земле ныне убитой жизнь найти, смотря с его вершины. А в груди так быстро сердце бьется. Ожидаю я триумфа час. Здесь я. Вот, вблизи дым вьется. Люди, наконец нашел я вас. Я кричу худой рукой махая. Люди, обернитесь, я же тут. Там, где груда свалена стальная. Вижу я, что явно меня ждут. Вновь стремглав несусь я вниз на выход. Счастье слез густая пелена. Взор затмила. Так ведь стало тихо. В день, когда убила всех война. Неужели всех ты не сгубила? И неужто здесь я не один? Счастье вдруг порыв остановило. Чернота костей среди тех машин, что я видел с той проклятой крыши. Видно, тлел тут вовсе не костер. И наверняка ведь это был знак свыше, что сгубил нас всех военный мор. Я один в кольце огня остался. Надо мне это понять. И сегодня сам себе признался, что без чести буду умирать. Я сижу на полу у кровати. Взор тревожный застыл на часах. Год назад бесконечные рати навевали городу страх. Как жуки из затопленной норки, люди в хаосе бегали час, пока тени на солнечной зорьке не достигли земли и нас. Все пылало, кричало, страдало. Дети, женщины, сколько же их погибло. Тут день лишь начало. И сейчас в боли слышится крик. Молча я поднимаюсь с пола, все смотря на часов циферблат. Я сижу уже слишком долго. Они умерли, как и наш град. Неужели и время погибнет, если вдруг настанет тот час, когда доброта с миром сгинет, забрав могилу с собой и нас? Вновь шагаю по серой дороге, вновь покинул свою я кровать. От шагов будто ломит ноги, меня косит желание спать. Разве можно таки отоспаться, если я не могу отличить ночь от дня? Начинает казаться, что и я перестану жить. Прекращу, как все те, кто горел, когда слышен был срывов грохот. И никто ведь внимать не хотел, умоляющий Бога шепот. Я иду, но зачем и куда? Что мой разум горячий движет? Уж в руинах стоят города, но и их я в бреду не вижу. Прохожу среди дорожных завалов, где стоят будто в пробке вечной кости жертв под грудой металла, тех, кто мирно жил и беспечно. Когда-то же в прошлом далеком здесь была магистраль или дорога. Я стою будто в трансе глубоком и от страха дрожу немного. И вдруг я почуял внезапно, что теряю я связь с новым миром. Утомила меня война знатно своим злобным кровавым пиром. Не хочу, не могу я так жить в пустоте, нагнетающей скуку. Даже если в агонии быть, то никто не протянет мне руку. Сил уж нет, я не чувствую ног. В тишине на асфальт я валюсь. Насмотрелся я ужасов впрок. В этот мир я уже не вернусь. Буду спать, и утром, возможно, я проснусь, как ни в чем не бывало. Но смерть подошла и безбожно мою слабую душу украла. Под замшелым, темным потолком лампочка безумная мерцает. Я страдаю, убеждаясь в том, что душа пустеет, умирает.
Свет и тьма сцепились сверху в схватке. Оба жаждут разум поглотить. Но у тьмы коварны задатки, и она способна победить. В целом тень давно уж победила, уничтожив все, что и ценил. Наш мирок тьма попросту заубила. Крик погибший взгляд души затмил. Я сижу в своем глухом подвале. Надо мной руины и обломки. Год назад еще на сеновале радостно хихикали девчонки. После стало скудно все и мрачно. Я не знаю, есть ли кто-то там. Свет моргает так уже, невзрачно. И погасну я, наверное, сам. Вдруг из шкафа, что стоит у двери, мотылек взмыл к лампе исхудавший. Он летит, обману лампы веря. Ложь не видит дух его уставший. Мотылек не видел жизненную. Движется все к свету, пыль вздымает. И глухой удар об лампу злую жизнь его без чести прерывает. Свет погас. Теперь сижу во мраке. И куда ты, божья тварь, стремилась? Буду жить теперь я в сущем страхе. Комнатка в мой склеп уж превратилась. Все ли, что считали люди светлым, всех во мрак и смуту не тянуло. Разум удушили света петли, и планета навсегда уснула. Люди верили, как тот же мотылек, солнце и уют, семье очаг. Но погас последний огонек. Он погас, и дух мой сник, зачах. Зачем, разумный человек, зачем предал богатство неба, прожив и не смыкая век, убил народ за корку хлеба, убив себя, убив других, без уважения к себе ты погубил детей своих, истлев в пылающем огне, огневить том, что создал сам, не думав о подарке Бога, который был с рождения дан, но в смерть ведет твоя дорога, дорогу, что построил ты. Дорогу, что идет в ничто. В золу ты обратил цветы. И плачешь. Ну за что? За что? Ты сам решил порвать листы. Предание о былом житье. Не чувствуя своей вины, мир погрузил ты в небытие. Надежда, вера и любовь сгорели с тяжким дымом вмиг, пролив в земле людскую кровь. И шум городов всех стран затих. Ракета в чудном бытие устроила лихой погром. Сгорел наш разум весь в огне. Тобою, созданным притом. Из меня порой рвется слово, и пишу я письмо в никуда. 10 июня, в 6:30, адресат у него никогда. Люди гибнут. В городах и селениях жизни нет, лишь одна пустота. Люди гибнут в огне и мучениях, моя совесть уже нечиста. Год 35-й, мир весь встревожен, людей души пустеют, их заполнило зло. И сейчас, спустя месяц, наш дом уничтожен. Человек глубоко опустился на дно. Я пишу, потому что я знаю, этот путь, он ведет в никуда. Жизнь былую я все ж почитаю, до того, как сожгли города. Эту запись я сильно лелею. Эта запись придет в никуда. И однако я все же сожалею, что ее не прочтут никогда. Какой кошмар. Какая мука свалилась камнем на меня. Меня печаль гладает, скука. Погибла вся моя семья. Один я, стало быть, остался. И что же делать? Что же ждать? Конец так медленно открался, что я не мог его узнать. Вокруг руины, тишина. Стекло мерцает в блеклом свете. А где-то наверху жена, а с ней мне дорогие дети. Мне сдаться или идти вперед, в туман, что вереницу дней. Закрыл завтра мой проход среди вечных, злых теней. Стою, как будто ветру внемлю. Наш мир сгорел, погиб в огне.
Я с криком падаю на землю. Я плачу. Помогите мне! За что семью? За что детей? Зачем мне жить, душе гореть? Теперь, среди безымянных дней, я должен мертвый мир жалеть? Я понял. Человек — убийца. Зачем же вечность мне жалеть? Как будто адский кровопийца он дал планете умереть. Неужто мог народ желать закинуть мир в глубины тьмы? Так почему должны страдать? Не разрушитель, а мы. Вышки ржавые средь черного тумана пожирает страшный мрак ночной. Голова с отчаяния дурмана тяжела и требует покой. И меня съедает горе, посмотри. Дни отрады больше не вернуть. Мысли будто черви изнутри копошатся, не дают уснуть. Да и черви эти, правда, непростые. Их движения жгут, как пламя ада. Обхожу вновь комнаты пустые. Меня крутит гарпия досада. Ужас пожирал больное тело. Не могу в себе это носить. Я кричу в руинах беспредела. Боль смогла рассудок погубить. И валюсь я скрученный на камне. Жизнь, как кровь из тела, утекает. И из детства города ведь давний пред глазами плавно угасает. Обломки арматуры, блоки заброшенных домов и корпусов. Народ планеты выжил земли соки, где павильон, обглоданный остов. Вблизи виднеется все вышка, стоящая в столбах пыли, и будто серенькая мышка, она в огне, как средь травы. Огонь большими языками голодает в ржавчине покровы, и будто после ран ножами течет металл, как капли крови. Большие капли раскаленные зажгли внизу из дуба балки, и пламени вдруг ободренные зажгли вблизи сухие палки. Мелькнул тут малый огонек, горел, как будто человек зажег его, спустив курок, покончив свой цветущий век. Но это будто как видение, похоже чаще на обман. Но в мир пришло вдруг озарение, сгоняя, как врага, туман. Ну, ты все отлично помнишь. Про то, как сок земли ты пил. Теперь в грязи, в руинах тонешь, поскольку мир ты свой убил. Чего ты ждал? Чего хотел-ка средь ядерного света? Ты сжечь свой дом, семью посмел. И смотришь, как твоя планета в агонии дрожит, томится, как почва язвами покрылась. Куда без разум твой стремится? Тебе ведь справедливость снилась? Какая речь там может быть? О правде, к ближнему любви, когда ты смог других убить, мир оросив в своей крови. Да в чем же толк сих размышлений? Не получил ты, что желал. Чередой своих ты умершлений все утвердил, все доказал.